Ребят, привет! Не обращаю внимания, здесь все занято. Очень все завалено. Здесь у меня переносятся файлы, ставится винда, здесь лежит Redmi, ждет хозяина после разблокировки Mi аккаунта. Здесь Galaxy лежит после замены модуля, заряжается. В общем, тут все пока занято. Вот, что хотел рассказать. Принесли сейчас соседи цифровую приставку. Не включается. Ни с того ни с сего, просто потухло и молчит. И все. То есть, что мы сейчас делаем? Мне так кажется, что по-любому там мое самое любимое. Я это очень обожаю. Скорее всего, там кондеры просто попадулись. Будет достаточно поменять, и все. Сейчас разберем, посмотрим. Это очень частая проблема у них тоже. Кондеры эти летят по 16-вольтовой линии частенько. Тем более сейчас их понабрали. Сейчас же цифровое телевидение, их понабрали. Они греются как сволочи. Естественно, кондеры у них долго не ходят. Так. Ну вот. Смотрите. Вот он один. И вот он второй. Два дутых кондера. Поменяем пару. Но, судя по всему, достаточно даже поменять вот этот. И она уже будет работать. Ну, мы заменим пару. Разбираем дальше. Разбираем. И смотрим, какие там стоят кондеры. И меняем их. Вообще, серьезно, очень часто их носят. Одно они у всех летят. Проблемы у них у всех одни. У тех, которые напрямую вот 220 идут. Вот с таким проводом, да, без блока питания отдельного. У них кондеры вылетают на самой плате. А есть, которые идут с отдельным блоком питания. Ну, у них по большей части всегда выходит из строя сами блоки питания. Проверяется это в принципе легко. Даже если с того блока питания идет напряжение, проверить можно как. Рабочая ли приставка сама. Подкидываем. На блоке питания делаем 5 вольт, подкидываем на массу минус. Ну, куда-нибудь, вот даже к USB гнезду подсоединили минус. И плюс, опять же, можно подать на USB гнездо, на плюсовую ножку. И подаем 5 вольт. Все, если она включается, значит у нее просто проблемы либо с внешним блоком, либо кондеры после трансформатора, да, как здесь. Все. То есть проверяется без особо каких-либо напрягов. Сейчас заменим кондеры, я вам покажу. Так, ну смотрите, заменил я вот этот, который я говорил, которого в принципе будет достаточно, поставил новый. Сейчас проверим, включим. Ну, в принципе, как я и говорил, его вполне достаточно. Но мы второй тоже поменяем. Зачем, да? Сейчас заменим второй. Так, заменил я второй кондер. Сейчас включаем, проверяем. Собрал я ее уже. Так что смотрим. Все горит, все светится. Все шикарно, все включается. Ну и все.
Ремонт окончен. Да, казалось бы. Всего лишь из-за вздутого кондера. Можно отдавать. Ремонт закончен. Так, что у меня еще на ремонте? На ремонте вообще много чего. Некоторые вещи очень лень делать. Вот очень лень делать, прям честно. Прям не хочется браться за них. Лежат, пока ждут моего настроения. А так сегодня надо еще сенсор поменять на планшете. Один планшет надо прошить. Вот. Что еще? Принтер струйный посмотреть. Почему не печатает. Дрель посмотреть. В общем, такие дела. Ну, думаю, с этим тут показывать вам ничего не надо. Как сенсор менять, как прошивать. То вы сами разберетесь. В общем, как-то так. Если хотите что-то увидеть конкретное, пишите в комментариях, не стесняйтесь. Хотите, я, может быть, буду устраивать, знаете как? Да нет, не устраивать, а делать, допустим, вот у меня рабочий день с 9 до 6, да? Я, допустим, буду включать камеру на час, и вы будете, как бы, видеть, что происходит в мастерской, кто приходит, с какими вопросами, с какими загонами, да? Потому что без этого никак. Если хотите, пишите, буду так делать. А пока, до встречи.